Девочки, как вы думаете, что это? Это стиральный порошок, который находился вот в этих вот трубах. Вот сейчас мы их все разломали. Колено было полностью забито этим порошком. Нам пришлось менять трубы, поскольку ремонту они уже не подлежат. Ну, понимаю, что они уже старенькие, что... Но сам факт, смотрите, что происходит с порошком стиральным. Он не вымывается. Подумайте над этим. Поменяйте свой стиральный порошок.